Ну что, друзья, коллеги, партнеры, добрый день, приветствуем вас снова на нашем канале Барнет, тормозные системы. А, Естественно, это наш очередной новый выпуск, но прежде чем мы начнем, друзья, я вам открою такую маленькую новость. Уже в ближайшее время появятся тормозные диски Barnett, и вы сможете покупать при замене не только колодки, но и диски. То есть при необходимости вы сможете собрать полностью себе комплект, когда вам придет момент для того, чтобы заменить ваши тормозные диски, которые уже выходили свой ресурс. Подробнее, конечно, сегодня я об этом немножечко расскажу. Ну и непосредственно по дискам, друзья, у нас будет отдельный выпуск, в котором мы более подробно все это разберем. Это будет более правильно, чем сейчас вот по верхам пробегать. Итак, друзья, сегодня у нас очень-очень интересная тема. Это скрипы и шумы в тормозной системе. Что интересно, я думаю, что вы многие знаете про скрипы, шумы, сталкивались с ними, да, и как представители сервиса, и как сами клиенты. Но я думаю, что в любом случае сегодня все равно вы узнаете что-то новое для себя. И поэтому, друзья, не переключаемся. Ну и, конечно, всем рекомендую подписаться на канал, нажать на колокольчик. Почему? Потому что на каждый новый выпуск вам тогда будет приходить оповещение, и вы ничего не пропустите. Друзья, если вам нужны колодки, самый простой путь, это можно отсканировать QR-код и попасть на наш магазин. Либо вы заходите под описание видео, там будет ссылка на наш магазин на Озоне, и ссылка непосредственно на наш сайт, если вам необходимо что-то прочитать про колодки, либо сделать подбор по вину на ваш автомобиль. Это все реализовано на сайте. Ну, а мы, друзья, с вами начнем. У нас сегодня скрипы тормозной системы. Это очень интересная тема. И по традиции, чтобы было проще, конечно, мы будем, друзья, использовать для этого презентацию. Итак, друзья, компания Barnes– это мы. Да, друзья, начнем мы с вами с самого простого. Перед вами шкала с разными цветами. Что интересного в этой шкале? Смотрите, внизу цифры– это частота в герцах, на которой вы слышите скрипы и шумы. Для чего это нужно? Вы должны понимать, что не каждый скрип и шум, который вы слышите, одинаков, да? То есть на частоте в районе 200 Гц у нас с вами вибрация. Да? То есть вы не слышите сильно каких-то звуков, но вы ее очень хорошо ощущаете, друзья. На частоте в районе 350-400 Гц вой или гул. Да? То есть, опять же, вы ее, в отличие от вибрации, ощущаете меньше, да, практически не ощущаете, но очень хорошо начинаете слышать. Ну и, конечно, в районе 2000 Гц это низкочастотные скрипы, и ближе к 5000 это уже высокочастотные скрипы. Это для того, чтобы вы могли понимать и классифицировать, да, звуки, которые вы слышите либо в своем автомобиле, ну, либо в автомобиле клиента, если вы представитель сервиса. Ну, а если вы представитель магазина, который продает запасные части, тем более, да, вам это пригодится, чтобы понять, а что же вам, собственно говоря, рассказывает клиент. Ну и скрипы. Друзья, факторы, которые способствуют возникновению шума, да, то есть вот скрипов, гула, вибрации, низких частот, высоких частот и прочее, прочее. Итак, недостаточная очистка от загрязнений, казалось бы, но факт остается фактом. Причем эти загрязнения бывают, друзья, что интересно, разного типа. Это очень интересный момент. Смотрите, новые диски, когда вы их ставите. У нас с ними есть следующий момент. Есть просто новый диск, который ничем не покрыт. Да? Есть новый диск с защитным покрытием. И вот тут начинаются, ребята, интересные нюансы.
Есть диск с защитным покрытием, так называемым консервационным. То есть это покрытие, которое предназначено для транспортировки тормозных дисков, да, собственно говоря, до конечного потребителя. И есть тормозные диски с защитным покрытием, не консервационным для перевозки, да, а покрытие, которое проникает в саму поверхность металла. То есть, смотрите, друзья, что интересно. Если у нас с вами тормозной диск с защитным покрытием, которое консервационное, его нужно очистить. В большинстве случаев консервационное покрытие для очистки можно использовать два самых простых метода, самых доступных. Первый. Друзья, мы берем фактически любой нормальный очиститель тормозов и обрабатываем. Все, стоят они недорого, да, то есть купили перед заменой тормозных дисков и тормозных колодок и, соответственно, обработали, все прелестно, все хорошо. Но если вдруг сложилась такая ситуация, что вы забыли купить, да, там очиститель, либо еще что-то, то есть очень простой метод, такой немножко непривычный, но тем не менее он великолепно работает и проблем с этим никаких нету. Это теплая вода с мылом. Да, мыльный раствор теплой воды. И точно так же великолепно все с диска консервационка вся смывается. Если у нас с вами защитное покрытие, которое не для консервации, да, а, например, как на наших тормозных дисках, у нас идет покрытие Geomet, то есть это покрытие на основе цинка, которое проникает в верхний слой металла, то есть оно защищает полностью всю поверхность тормозного диска. Когда я говорю всю, это не только рабочую поверхность, по которой работают тормозные колодки, да, но и ребра. Кто обращал внимание, может увидеть, что иногда ребра видно, как они ржавеют. То есть вот это вот защитное покрытие Geomet, которое используем мы на наших дисках, оно все это дело предотвращает. И вот если у вас тормозной диск, например, нашей компании, да, то есть с вот этим покрытием Geomet, то, друзья, никакой очистки диска спецсредствами не нужно. Просто устанавливаете диск на место и, собственно говоря, дальше можно двигаться в эксплуатацию. Значит, никаких сложностей нету, да, и в момент, когда вы начинаете эксплуатировать машину, собственно говоря, вот верхний слой напыления, он постепенно, естественно, колодками будет, ну, как говорится, удален, ну, просто будете эксплуатировать. Но зато ребра и все остальное будут по-прежнему, друзья, защищены, что немаловажно, от коррозии. Да, мы тоже беспокоимся не только о качестве продукции, да, но и в том числе об эстетике наших товаров. Поэтому был выбран именно Geomet. Но, друзья, все это мы разберем подробно в отдельном выпуске, который будет посвящен нашим тормозным дискам. Так будет проще, друзья. И есть еще другое загрязнение. Это диски, которые уже, друзья, были в эксплуатации. Что интересно, да? То есть у них есть загрязненность от внешних факторов, друзья, всевозможных, разных, да. То есть наш ключевой момент, вот вы можете видеть на фотографии, да, то есть это то, что не вся поверхность пригодна для качественного прилегания колодки. Ну и, конечно, это все дело нужно обязательно очистить, что даст возможность вам, во-первых, получить чистые диски. Во-вторых, ваши новые тормозные колодки не будут повреждены, а может быть даже и испорчены полностью вот об эту часть, которая загрязнена. Ну и, соответственно, придет нормальная притирка. Ну, про притирку есть отдельный выпуск, друзья, конечно, ссылка доступна, можете перейти посмотреть. То есть загрязнение на новых дисках, да, консервационные, и, соответственно, на дисках, которые уже, друзья, были у нас в эксплуатации. Учитывайте это, и это все влияет точно так же на возникновение вот этого шума. Гул, низкие частоты, высокие частоты и прочее, прочее. Что еще у нас, друзья? Кристаллизация. Очень интересный момент на самом деле. Вот, очень. Я думаю, что кто-то с этим сталкивался, да, особенно если кто-то эксплуатирует машины, скажем так, не на равнине, а, допустим, холмы и горы, да, ну, то есть Краснодар, Сочи, там, я думаю, что Кавказ, там с этим чаще сталкивались, конечно, чем на равнинах, но, тем не менее, да, Урал. Факт остается фактом. Кристаллизация, друзья.
Кристаллизация материала самих накладок, да, это бывает вследствие неверного использования, да, иногда это проблемы компонента системы. Об этом я тоже отдельно расскажу. То есть, что такое неверное использование? Казалось бы, как можно неверно использовать, собственно говоря, тормозные колодки, чтобы произошла кристаллизация, появился вот этот паразитные шумы, скрипы. Друзья, вот перед вами колодка, да, то есть это колодка с четким примером кристаллизации. Видно, да, следы, где кристаллизуется. Кристаллизация возникает очень интересно. Например, первый вариант – это из-за уплотнения материалов, да, то есть это продолжительное приложение давления при высокой температуре. То есть вы, например, движетесь вниз по горному серпантину, друзья. И, соответственно, вы периодически, да, там чуть ли не постоянно подтормаживаете машину. Но если этот наклон, условно, скажем так, пологий, а не сильный, да, то у вас получается на скорости не происходит полное прижимание колодок к тормозному диску, да, только такое частичное. И, соответственно, происходит вот этот вот постоянный нагрев тормозного диска плюс тормозной колодки, да, и при этом не сильное давление самого механизма. И происходит вот эта вот кристаллизация. Собственно, как с ней быть, да, как этого либо избежать, либо исправить. Но избежать на самом деле просто, да, то есть избегайте вот этого продолжительного приложения давления при высокой температуре. То есть если вы тормозите, то нормальное, хорошее, качественное торможение, да, с полным приложением усилия. Ну, либо другой вариант, вы спускаетесь с серпантина, да, с этого с горного, либо вот как бы прекращаете вот эту эксплуатация в подобных условиях, да, а для того, чтобы у вас колодки соприкоснулись с поверхностью тормозного диска и, собственно, начал вот этот процесс кристаллизации образовываться, вам достаточно легкого нажатия на педаль тормоза. Почему легкого? Потому что если вы посмотрите, зазор между тормозной колодкой, да, то есть смесью, и поверхностью тормозного диска, он очень-очень маленький, там буквально миллиметр, да, то есть, и, соответственно, вы чуть-чуть притормаживаете, и получается нагрузки нет, и вот происходит процесс кристаллизации. Заканчиваете в таком режиме эксплуатацию автомобиля, ряд сильных торможений, как положено, да, то есть он уберет верхний кристаллизовавшийся слой в процессе эксплуатации, ну и дальше, собственно говоря, у вас будет просто обыкновенная нормальная колодка. То есть кристаллизацией бороться на самом деле достаточно легко, которая возникает в таких условиях. Ну и второй вариант – это кристаллизация из-за загрязнений от внешних факторов, отложения на поверхности. Ну, что может повлиять в роли внешних факторов? Да, все что угодно, друзья. Это песок, грязь, да, продолжительное воздействие. То есть, но, тем не менее, все это убирается именно полноценным торможением, в ходе которого, друзья, собственно говоря, у нас и уходит кристаллизовавшийся слой, да, и мы приходим к нормальной смеси тормозной, которая идет в колодке. Так что решить эту проблему легко, ну, в идеале, конечно, ее не допускать, если есть такая возможность. Что у нас еще? В процессе кристаллизации какие проблемы мы получаем, друзья? То есть первое, у нас сильно происходит снижение коэффициента трения. Да? Ну, то есть вы видите состояние колодки на фотографии, то есть понятно, что это уже не тот эффект торможения, который у нас на колодках без кристаллизовавшихся вкраплений. Да? Страшнее, когда колодка кристаллизуется там по большой площади рабочей поверхности. Второе – это рост температуры. Да, друзья, как бы это тоже такая сопутствующая проблема. Никуда мы от нее не денемся. Появление цвета побежалости на дисках. Да, если вы обратите внимание, я думаю, многие видели, и сами владельцы, ну и сервисмены, да, это такие как радужные перетеки на дисках, да, как пятна, полосы и тому подобное. Вот это и есть цвет побежалости. С ним, конечно, уже так легко вы не справитесь. Ну и, конечно, вследствие вот этого всего появляется очень высокая вероятность появления шумов, вибрации и посторонних шумов. Поэтому, друзья, учитывайте, что такое кристаллизация и, в принципе, как с ней вы можете, друзья, бороться. Не так страшно, но, тем не менее, учитывайте.
Что у нас еще? Абразивные материалы. Как раз то, о чем мы с вами и говорили. Да? То есть это загрязнение от внешних факторов, отложений на поверхности. Вот что это такое, друзья. Ржавчина, соль, песок. То есть самые распространенные, которых на дороге огромное количество. Ну, песок вы сами понимаете, да, то есть порывы ветра, пыль на дорогах и прочее, прочее, ну, как бы, вот ваш песок. Соль. Ну, тут тоже достаточно легко. Зимний период времени, где-то используют песчано-соляную смесь, да, где-то какие-то химикаты, опять же, ну, скорее всего, что-то из соляных смесей все равно в них содержится. Ну и, друзья, ржавчина. Почему я всегда и говорил, что в процессе обслуживания автомобиля всю эту ржавчину, да, с суппортов и прочее, прочее, ее, конечно, нужно всегда убирать. Ну, в идеале разбирать, смазывать, чистить, убирать и суппорта окрашивать специальной краской термостойкой. Вот это все в совокупности как раз и является абразивным материалом. Значит, что у нас происходит вследствие заражения? Да? То есть вот ржавый, собственно говоря, диск, соли, особенно там, если кто-то живет у морей, да, и океанов, где соленая вода, ну, песок, пыль, грязь. Значит, когда происходит вот это загрязнение абразивными материалами, повышается амплитуда колебаний, да, которая возникает в процессе торможения. То есть, и это просто-напросто упрощает вот это вот появление шума, да, в виде скрипа, да, высокочастотного, низкочастотного. Тут на самом деле огромное количество факторов, которые повлияют, будет ли это низкочастотным, либо высокочастотным скрипом. Все это, естественно, ну, что называется, убирается все равно в процессе нескольких торможений. Ну, если уж, конечно, какой-то здоровый кусок ржавчины попадет, ну, тут немножко посложнее, да, но песок, грязь, соль, это все, в принципе, уходит в процессе торможения. Поэтому учитывайте, что, допустим, шум, скрип появился, пропал. Да, то есть вот что может на это, собственно говоря, друзья, повлиять. То есть он может быть просто-напросто эпизодическим, да, какие-то вот эти вот скрипы. Я даже честно скажу, что даже на своей машине я с подобными скрипами сталкивался. Могу точно сказать, что это не ржавчина и не соль, а вот пыль, да, особенно в летний период бывает такое иногда, конечно. Учитывайте. Ну и что еще у нас? Загрязнение уже не внешнее, да, то есть, которое мы разобрали, а уже как бы внутреннее. То есть это загрязнение смазочными материалами, масло, тормозная жидкость и прочее, прочее. Вот перед вами есть тормозная колодка, которая как раз именно и пострадала. На нее попало масло моторное. Видите, да, материал у нас пористый, то есть фрикцион, и в него великолепно, как бы это, ну, как бы не казалось, когда вы смотрите металл, что она такая вся монолитная, да, в него великолепно впитываются подобные материалы. Вот масло, тормозная жидкость и прочее, прочее. Варианты, когда это может попасть у вас, огромное количество. Меняйте колодки, да, например, сами в гараже, ну, либо механики. Не обратили внимания, что у вас на полу, допустим, попало масло, да, причем для этого, друзья, не нужна какая-то огромная лужа, это буквально там капля, да, крупная такая. Положили колодку, чтобы было удобнее, чтобы она была под рукой, да, в процессе замены. Поздравляю, вот она впиталась, да. Тормозная жидкость, ну, огромное количество вариантов, вы это должны учитывать. То есть самое сложное в том, что в связи с тем, что материал пористый, он это в себя впитывает, да, то, соответственно, после этого происходит снижение величины коэффициента трения. Самое печальное во всей этой истории, друзья, что так как материал пористый, да, это впитывается достаточно глубоко. И в большинстве случаев я скажу, что если колодка так пострадала, скорее всего, ее просто придется менять, даже если она новая, к сожалению. Потому что ничему хорошему это не приведет. Вы не сможете из пористого материала убрать впитавшуюся вот это вот масло, тормозуху и прочее, прочее. Учитывайте этот момент, друзья. Поэтому, если вы в гараже сами меняете колодки, смотрите, чтобы было у вас чисто и сухо.
Если сервис, господа, ну, соответственно, вам сам Бог велел работать в чистоте и видеть, что у вас по сторонам не разлита ни тормозная жидкость, там ни капли масла, ничего либо еще другого. Поэтому учитывайте, если это произошло, мы с вами летим в сторону кристаллизации. И, собственно говоря, что происходит при кристаллизации, мы только что с вами, друзья, разобрали. Вот такая вот у нас, собственно говоря, картина. Внимание за загрязнениями внутренними, да, то есть они внешними, соль, песок, грязь и прочее, прочее. Вот так вот, друзья. Что у нас еще? Очень интересный момент, да, вот вы видите здесь такую картинку на паузе, да, это обработка, так, чистка дисков, колес, машины и прочего, да, то есть вот это загрязнение, друзья, автокосметика, вот она, да, то есть это очиститель, вариантов на самом деле огромное количество, да, то есть даже химия, которая используется для чернения колес, да, то есть чтобы красивые, черные, насыщенные у вас колеса были. Понятно, первая химия у вас используется, чтобы их отмыть. Да, вы ее распыляете, все это попадает на поверхность тормозного диска, попадает на тормозные колодки, вы их отмыли, сполоснули, начинаете, собственно говоря, чернение. Ну, кто-то использует губку, аппликатор, да, то есть там, конечно, вариантов попадания меньше. Кто-то использует распылитель, то есть все это туда попадает. Ну, это все, друзья, нужно отмывать. Очистители колесных дисков, да, то есть если это профессиональный продукт, то с ним проще, да, он полностью вступает в реакцию с ржавчиной и, собственно говоря, потом смывается. Если это какой-то там народный рецепт, я с такими тоже сталкивался, то тут предсказать, как эти отложения сработают, смоются они или нет, да, то есть на тормозных дисках, на тормозных колодках вам никто, друзья, конечно, сказать не может. То есть вот этого момента нужно опасаться. Ну и, конечно, машины, которые стоят даже новые в салонах, да, особенно если машина застоялась, не продается, вот ее каждый раз все там намывают, начищают, да, там напшикивают колеса, протирают машину. Все это происходит в виде отложений на поверхности тормозных дисков и тормозных механизмов, то есть колодок. И даже в этом случае вы можете купить новый автомобиль, выехать, и у вас будет, собственно говоря, вот паразитные шумы, да, вибрации, гул, скрип и тому подобное. Так что, друзья, вот этот момент вам тоже нужно учитывать. Ну вот, друзья, скажем так, на этом мы, наверное, наш первый фрагмент по поводу шумов, скрипов и прочего мы завершим. Смотрите, переходите к следующему моменту, да, то есть следующий ролик, он будет посвящен, собственно говоря, продолжению факторов, способствующих возникновению скрипов. Я думаю, что вам это все пригодится. Ну и, друзья, на этой ноте мы, конечно, завершаем. Подписываемся, нажимаем колокольчик и до скорых встреч, друзья. Всем спасибо. До скорых.